fun. Let's go bask in the sun a bit. Всем привет, мои дорогие друзья! Сегодня я вам расскажу и покажу, как получить 60 примагемов. Очень легким способом. Первым делом нам нужно добраться до острова. Добраться можно с помощью Венти, а также крио-персонажами. Сначала мы бежим к камню, там же забираем записи, в котором как раз и написано о часах. В этих записках написано время, которое нам нужно поставить, чтобы увидеть тень часов. Игровое время с 2 часов ночи до 5 часов утра. После того, как у нас наступает 2 часа ночи, мы включаем чувство стихий. И аниме-стихии уничтожаем аниме-скопление. Вот наше последнее скопление. После этого у нас появляется глаз бури, который нам нужно будет убить. После того, как у глаза бури останется мало хп, из-за потока ветра он отлетит на другой остров. После этого мы должны пойти за ним. После того, как мы прилетим, мы увидим маленькую стаю хиличуров. Их можно убить и собрать богатый сундук. А вот и наши вторые часы. Быстренько читаем, что там написано. И идем говорить с Генри Мортон. Генри Мортон нам расскажет о своем друге, о его путешествиях и как он сюда пришел. Думаю, это не очень интересно. После разговора мы ставим 2 часа ночи. Опять нажимаем на чувство стихий и благодаря аниме-стихии уничтожаем аниме-скопления. Их всего 3. После каждого скопления появляются аниме-слаймы. А вот и наш глаз бури. После того, как мы его убили, мы должны опять подойти к Гентону. Вот и наши 60 примагемов. Огромное спасибо тебе за просмотр. Надеюсь, это видео было понятным. Всего хорошего.